Еще одна песня на верши Александра Габриэля. Присутствием тут поэта. Поэт смеется, говорит сквозь слезы, но мы-то знаем, набивает цену. Во тьме колодца обойтись без дозы не в состоянии даже Авиценна. А в голове морзянка со несчастьем, он явный олигарх людского прайда, себя на две распиливая части, он шлет наружу Джекила и Хайда. Поэта гложет страсть борщами гейша, да трепетная жажда дифирамба. Но кто же сможет отнести простейшим творца трагикомического ямба, давно и мачо, услаждавший уши, обыденный, как старая таверна. Он пощадящий подставляет душу, поплюшиваю лапу постмодерна.